Ребят, здравствуйте всем. У нас сейчас утро, и мне очень сейчас страшно. Я одна дома. Ко мне кто-то начал долбаться прям в секцию. Я одна дома сижу, значит, очень страшно. Поддержите меня лайком. Потому что опять начали долбаться, мне очень страшно. Хорошо, что со мной пес. Фу, ребят. Я хочу к моему котику. Мой пес испугался, я только встал, голову поднял. Я испугался. Ребят, реально, поддержите меня лайком, это очень страшно. Скорее бы моя мама пришла. Ребят, извините, мне сейчас рука трясется. Сейчас страшно очень. Моя камера передает, что у меня рука трясется или нет. Поддержите меня лайком. Всем пока-пока. До новых встреч в новом видео.